сегодня сон видел. Странно. Спросил его, почему он преследует. А конечно, мне ответил. Он просил напомнить ему несколько строк. Какие же? Бог, обитающий в груди моей, влияет на мое сознание, на общий мир. Влияет только на ход вещей, не простирается его влияние. Мне тяжко от неполноты такой. Я все это видела и слышала. Во сне. Во сне. Значит, мои сны, видимо, одни и те же. Да. Одни и те же. Да. Ну, потерпи немного. Нужно причесаться. Сейчас пойди. Я сделаю тебе укол. Гулять хочу. Да ты что, куда тебе гулять? Там же на улице холодно. Очень холодно. Может, ты притворяешься, что больна? Притворяюсь. Ладно. Пойдем. Только схожу за водой.
мам, тебя покормить? Или гулять пойдем? Может, почитать тебе? Почитать тебе? Я тут утром обнаружил альбом, который никогда не видел. Mm-hmm. Там открытки, фотографии. Принести? Подожди меня. Иди, иди. Иди. Иди.
уснула? Дорогая подруга, здесь пахнет миндалем и цветут ливадии, море. Какие ливадии? Он, наверное, хотел сказать магнолии. Масло ласковое, легких барашков на рынке. Замечательный виноград, называется кишмиш. По вечерам играет духовой оркестр. Если бы мы были рядом, мы бы станцевали вместе. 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 Не болей, вечно помнящий тебя, Александр. Кто это, мама? Поздравляем вас с праздником. Желаем здоровья, успехов в работе. Ученики 9 Б-класса. Вот еще. Она заболела, у нее сильный гастрит и отдает в почку. Соседка эта старая заняла у меня до 16-го 10 рублей и до сих пор не отдает. Но ничего, я в другой раз займу 15 и... Что? Больно. Сердце? Больно. Как больно. Сама, мама. Что? Сама. Вытащи меня. Тащи. Сама. Кто это на небе? Никого. Там. Никого. Нет. Нет. Все равно пойдем гулять.
Заснула. Расскажи, что. Я в детстве думал, что ты не придешь с работы. Будешь жить в школе, что ли? Я думал, ты домой приходишь на время. А живешь там, в школе. А потом ты ставила мне тройки. И сейчас бы ставила, если бы работала, верно? Боже мир, ты прекрасен. Я боялась, что тебя украдут. Конечно, ты был уже большой, но... А ты следила за мной. Я это знал. Мне было страшно, стыдно. Ну что, пойдем дальше.
Ну что, хорошо здесь жить? Да нет. Здесь совсем неплохо жить. Неплохо. Только все время тяжело почему-то. Ну что, пойдем. Пить хочешь?
Давай поедим. Мама. А ведь знаешь, я смерти боюсь. Не умирай. Кто тебя заставляет? Ты. Ты. Мама. Живи сколько хочешь. Зачем? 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 Не знаю. Просто так. По-моему, люди живут просто так. А вот умирает по какой-то причине. По какой-то причине. Какая у меня причина?
Да никакой. Нет у тебя никакой причины. Никакой причины нет. Живи и радуйся себе. Есть. Есть причина. У меня есть причина. Ну и что? Многие до 100 лет живут с этим. И ничего, ничего. Главное, постарайся не капризничать, ладно? И не нервничай, пожалуйста, мама. Ладно, не буду. Больше не буду. Я не хочу весны. Мне же совсем не в чем выйти. Куда? Не в чем выйти на люди, не в чем. А мне? Как, по-твоему, а мне есть чем выйти на люди? Есть? Не в чем, но вот совсем не в чем выйти. А как же плащ? А ковер-котовое пальто? Вон так пахнет. Что пахнет? Этот плащ. Ужасный запах. Ну, хорошо. Тогда не будем выходить на люди. Будем жить без людей. Я не хочу без людей. Хочу в парк. Здесь же нет никакого парка. И не было, ты просто забыла. Парк был в том городе, где ты родилась. Вот там был парк, был. Есть парк. Есть. Парк. Музыка. Музыка. Пойдем с тобой. Когда ты родился, было очень холодно и ясно. Мне сказали, если ребенок родился, в такой день он будет умный, бессердечный. Так и есть. Я головой живу. Иначе сердце разорвется. Может, ты спать хочешь? Что с тобой делать? Спать-то не хочешь? Есть не хочешь? Смотри, как сад зацвел. Ужасно жалко до слез. Какая ты у меня маленькая. Маленькая. Мне тебя ужасно жалко. Ты совершенно не представляешь, как сердце сжимается. Жалко до слез. Плакать хочется. А, знаю, почему ты жалеешь меня. Боишься, что я останусь один. Не бойся, это пустое. Ты ни за что не умрешь. Я рядом. Мы вместе. Нет, не умрешь. Совсем не то. Можно прожить одному. Это не горе и не беда.
так грустно. Тебе ведь все равно придется пережить то же, что переживаю сейчас я. Это так несправедливо. Поспи немного. Поспи, мама. Я скоро вернусь.
мама. Ты меня слышишь? Я знаю. Послушай, что я тебе скажу. Терпи, милая моя.